Старая Москва. Доброе утро. На Ярославском вокзале, 1966 год. Мороженое на Петровском бульваре, 1958 год. Романтика зимней Москвы 80-х в объективе немецкого фотографа Вальтера Шмидца, 1982 год. Игра в хоккей на террасе кафе «Дружба», 1965 год. Табло вылета международного аэропорта «Шереметьево-2», 1986 год. Троллейбус на улице Кирова, 1959 год. Праздничное оформление фасада Большого театра к 175-летию, 1951 год.